эта вся война, она ведется за национальность, за историю и за вашу идентичность. Если мы представим просто проигрыш Украины, то Украина будет называться Украиной. но враг перепишет историю, у вас не будет, не, не будет национальности, не будет идентичности. Потеряется все. Соответственно, на глобальном уровне, допустим, как Беларусь, где уничтожалась история и так далее, я могу сказать, что эти люди понимают, что другой дороги нет. В прошлом году мы получили 26 подобных автомобилей. Сейчас конкретно на шестой загон мы получаем вот еще пять таких автомобилей. Все эти 26 автомобилей все выполняют боевые задачи постоянно на фронте. На этих автомобилях выполняются логистические задачи. Такие автомобили подходят группе в Питрымке, они перевозят минометы, перевозят тяжелое вооружение, перевозят также личные вещи бойцов, так как мы можем разгружать наши пикапы, и в пикапы, когда переезжаем, соответственно, садить больше людей, а использовать такие автомобили, как перевозка личных вещей, БК, провизию и так далее. Таких автомобилей нужно, понятно, что еще больше, потому что если мы будем говорить про структуру разных подразделений, в этой структуре есть как и логистика, группа огневой поддержки, отдельно БПЛА, отдельно боевая часть. И это все организмы, которые живут. Соответственно, допустим, пять этих активок пойдут на каждый из пунктов, которых я назвал. То бишь это получается одна машина на огромное количество людей. И понятно, что таких автомобилей нужно больше. Этими автомобилями мы уже керовали, мы с ними встречалисься. Багато раз вони нам дуже допомагали в різних ситуаціях. Логістика це перше мінімальне, що вона може зробити. Майже до нуля до фронту вона підвозить і вивозить. Були випадки із людьми, пораненими і так далі. Простий автомобіль, передній привід, він тим і вирулює краще. Їздили і по бездорожжю, вона чудово справляється. Машина-трансформер. Багато чого можна з неї зробити. Так же само, як і мінімально, це заправочну якусь маленьку АЗС, передвижний, мобільний. Так же само для операторів БПЛА, вона дуже буде зручна. Інструменталку, технічку маленьку. Під'їхати, и быстренько что-то поремонтировать на ее базе можно сделать все что завгодно. Потребы воинских на сегодняшний день не могут уменьшаться, так как мы идем дальше, они могут только увеличиваться. Наш враг, к сожалению, не маленький, это большое войско, у которого есть опыт и, соответственно, потребы во всяких волонтерских делах они все растут все больше и больше. Машини нам дуже потрібні на фронті. Це розхідний матеріал, вони дуже швидко, на жаль, дуже швидко, щось з ними стається. Тому я дякую фонду МК Foundation за таку неймовірно чудову допомогу. Вони нам справді потрібні і вони свою роботу виконують. Це машина нашої майбутньої перемоги.